Так, 906 спринтер. Вот. Так, смотрите. Если у вас правое колесо загудело, вот, не вздумайте в первую очередь менять подшипник. Это дело не в подшипнике. Ну, то есть в большинстве случаев. Вот, потому что я уже поменял, а у меня гул остался. Смотрите. Дело в покрышке. Обратите внимание, в каком состоянии покрышка. Вот такая какая-то, буграми тут выступлена, выбита местами, да, ниже, выше. Гудит у нас покрышка. Вот. Меняем покрышку, и у нас гул проходит. Но покрышка может опять в такое же состояние прийти. А знаете почему? Из-за стойки амортизатора. Меняем стойку амортизатора, и такой проблемы больше не будет.